На початку грудня в Миколаєві відбув відбувся Кубок України зі змішаних єдиноборств. І саме Миколаївська команда посіла перше місце. У ньому дуже успішно виступила, і я рада представити представників цієї команди. Загалом на їх рахунку ще чимало дуже потужних і дуже важливих перемог. І хлопці поділяться досвідом у нашому ефірі. Я так думаю, доброго ранку. Доброго, доброго, доброго. ранку! Отже, у нашій студії Олег Шевченко, президент э, асоціації э, як правильно, асоціації президент э, Клубу смішаних бойових іскусств Николаїв uh -huh. і представитель регіонального відділення Федерації смішаних і України в Николаївської області. Ну і тренер збірної України. Ну да, один із тренерів. Так, э, Посередині у нас Андрій Мавроді, майстер спорту зі змішаних і і срібний призер Чемпіонату Європи. Так, точно. Так, дуже приємно. І е, ще один Олег, Андрій може загадувати бажання. Олег Абревко, майстер спорту зі змішаних єдиноборств, Володар Кубку України 2014 року. У-у-у, <ст> <п 'ят п 'ят> <п 'ят> Можна піднімати руку. Доброго ранку, рада вас вітати. Шарство. Отже, сьогодні йдучи на ефір, ще так були сутінки, ще темно було. І я подумала, що в мене перші гості чоловіки. І Ось така прикмета, як зі шкільних років побачив чоловіка, і все складеться добре. Ось у мене така прикмета. Я думаю, що у мене буде дуже сьогодні гарний день. У вас є такі спортивні прикмети, перш ніж ви йдете на свій якийсь чемпіонат, на свої збори. я в этом плане вообще абсолютно не зацикливаюсь абсолютно на приметы, спокойно просто иду выполнять. То есть, если кишка черная перебегла дорогу, По поводу черной кошки, всегда, всегда перебегала кошка черную дорогу на соревнования, когда вы с пустой тачки переезжали сюда, ну, все равно выигрывал, как бы, и это не зависит от этого. Это наоборот на удачу. На удачу. Олег? а вы как тренер научаете своих даете такую надежду на какую-то помощь и ссыл ну, В отличие наверное, от своих ребят, я немножко суеверный. Они об этом, наверное, не знают. Они не знают моих примет, потому что я свою систему примет построил своим образом. Что бы ни случалось, что бы ни происходило, черная кошка или какое-то там якобы несчастливое число, я все время интерпретирую так и просчитываю так, что это принесет мне удачу. Любая примета, я считаю, что там 13 я сплюсую это число 1 плюс 3, 4, 4 это здоровье, это сила, я как бы посчитаю так, что это будет удача. И мы Короче, Олег выкрутите выкрутится за будь <laughs> умов. То Тобто, то, что чемпионат Украины отбылся, Кубок Украины отбылся 7 грудня, такое счастливое число, вы на это не зважали. Я обратил внимание, конечно же, семерки, вообще числа, это очень важный момент и в истории человечества, и как нумерология, это довольно серьезная наука, которая сейчас пробудилась от спячки и семерка принесла нам удачу. И скоро моментом. А я думала, удачу вам принесла численные тренирования <coughs> и хорошая подготовка спортивная. Ну на самом деле это очень немаловажный фактор это определяющий фактор, потому что труд ребят, который был, наше желание быть командой, наше желание быть первым принесло нам в первую очередь удачу. А вот эти все моменты, там приметы, наш настрой это все как бы мелочи, из которых составляется действительно успех, успех потому что успех, он кроется в мелочах. Уже каждая мелочь, каждая мелочь плюс мелочь плюс мелочь, в итоге получается действительно успешная и Здорова і класна команда, яка у нас є, шановні друзі, ви можете поставити нашим гостям свої запитання, наш телефон 76 92 42, і ми говоримо про Кубок України, який відбувся вже в грудні у Миколаєві. Давайте подивимось сюжет. У нас є сюжет саме про те, як все відбувалося. На перший кубок України з ММА, тобто змішаних єдиноборств, з'їхалися спортсмени та гості майже зі всіх куточків країни. Приємно, що саме Миколаїв приймає таке значуще для подальшого розвитку цього виду спортивне свято. Бійці змагались самісінького ранку до пізнього вечора. За цей період часу відбулись видовищні баталії найсильніших суперників. За дотриманням правил слідкувала професійна суддівська колегія. Это качественно новый этап развития и толчок для популяризации физкультурно-массовой и спортивной работы в секции. Причем много людей заинтересуются что это, скажу вам авторитетно, что это не бои, это официальный признанный вид спорта в Украине и в мире, по которому проводятся чемпионаты мира, Европы. Відразу після урочистої частини та вручення почесних нагород людям, які допомогли в проведенні турніру, розпочалися перші бої. Відбірковий етап зайняв левову частку змагань, адже зі самого початку бійці боролись до останнього. Я болію за ММА Клаб Ніколаєв. Знаю цей клуб давно. Клуб дуже стрімітельно розвивається. бійці тренуються їжеднівно, тренування дуже насичені. Головна пропаганда чемпіонату – здоровий спосіб життя. Приклад показували не тільки учасники, а и гости. Розігрівав публіку спортивно танцевальный клуб «Слайс». Змагались у категоріях від до 60 кг до категорії супертяж, а це понад 93 кг. кілограми. Нашим спортсменам протистояли дуже досвідчені та сильні професіонали. «Дуже приємно було виступіть велике дякую. спасіба на цю організували достойний для України клуба Ну, приємно виступати на такому рівні чемпіонату. Командний дух та бойовий запал головні складові перемоги. Значну роль відіграє людина, яка спочатку і до самого кінця поряд із спортсменом. Це його тренер Шевченко Олег говорить, що тренер дає всі направлення. В этом моменте я с ним не согласен. Он дает нечто большее, чем просто направление. Он дает чувство свободы, семьи, тепла, уюта. Вот здесь, вот здесь. Наша сила в нашей дружбе. Мы действительно семья. Особливістю чемпіонату також є те, що на ньому вперше нагороджували звання майстер спорту України. Це важливий крок в житті кожного спортсмена окремо та майбутнього змішаних єдиноборств. Кожні змагання це боротьба та перемоги. Третє загальнокомандне місце виборола Київська область, друге здобула Запорізька. А володарем чемпіонського кубку стала миколаївська команда «ММА Клаб Ніколаєв. Приємно бачити, що саме наші миколаївські миколаївські хлопці посідають найперші місця і перемагають всіх інших. До речі, у нас у студії перші майстри спорту з ММА взагалі в Україні, так? Так, да, дійсно, ребята на чемпіонаті України, який приходив в Києві в тому году, на якому ми, кстати, тоже заняли перше командне місце, ребята виконали норматив майстра спорту України. И на Кубке Украины у нас в Николаеве уже вручали этих мастеров спорта. То есть Андрей Мавродиев, Олег Абрев, Кавусал Ахмедов и Андрей Ковалев. Они стали первыми мастерами спорта Украины по смешанным единоборствам ММА не только в Николаеве, но и в Украине. Потому что ММА как официальный вид спорта был зарегистрирован только в прошлом году. И в этом году у нас уже присвоение мастеров спорта, мастеров спорта международного класса. То есть вот ребята первые мастера спорта. Да, несколько про историю этого вида спорта. Вы могли бы рассказать нашим глядачам? Ну, на самом деле смешанное единоборство это очень древний вид спорта и он был известен еще в древней Греции на Олимпийских играх как панкратиус или панкратион. Затем он то развивался, то в упадок уходил и и современная его реинкарнация, так можно сказать, произошла там в 90-х годах с первыми турнир, турнирами UFC, Pride, которые проходили в Америке, в Японии. И сам термин ММА появился только в 90-х годах. Как Mixed Martial Arts, смешанное боевое искусство, которые себя выбрали самые эффективные техники из всех видов единоборств, известных там, человечеству за всю его древнюю историю. А в Украине как развивался цей вид спорта? на самом деле сейчас скачок развития этого спорта не только в мире России, но и в Украине. В Украине он развивается уже давно, потому что у нас и боевой самбо, и фрифайт, и панкратион, то есть те виды, которые как бы немножко старше, как именно как федерация развивается. А смешивание борства это действительно молодой вид спорта. Я бы хотела запитать у хлопців. Ви вже досягли значних успіхів у цьому виді спорту, але чому і коли саме ви почали ним займатися? І чому саме цей вид спорту обрали для занять? Я почав займатися смішаними єдиноборствами, коли приїхав Ніколаїв. Чому? Ну, це мне було, мені було давно? Це было... Мені 19 років було. Зараз 25 років вот буде скоро у мене день рождення. Пацани. Да, ми запомнили. І я вирішив займатися, щоб захищати себе. С этими словами, с этими мыслями я пришел сразу, сказал моему первому тренеру Игорю Зосимову, которого потом сменил Олег Шевченко с Владом Лютовым, с которыми я до сих пор работаю. Я им сказал, а спустя время вот, пошла тяга, думаю, ну надо попробовать все-таки в соревнованиях. И довольно успешно пошло как-то с первых соревнований в призы, в призы, да. И вот пока сейчас мастера спорта дали. Приятно. Андрею, как я, ваша история ну, началась? Я с детства, Вас я, в детстве Нет, меня никто никогда не, <laughs> не обижал абсолютно. Я с детства... А вы почему вы начали заниматься этим видом спорта? <клышко> а меня папа так подвинул, чтобы я занимался спортом. Я сразу изначально я пошел на бокс. Я с 11 лет занимался боксом. И 8 лет занимался прозанимался боксом. Потом пришел в ММА, пришел в свою команду, нашел свою семью. И сейчас, когда на Кубке Украины выручали корочку мастера спорта, я беру ее в руки, и у меня тряслись руки. Я понимал, что это работа, проделанная в 10 лет. Ну, вот именно, действительно, было настолько приятно, что вот всего лишь эта бумажка, но она в ней очень много пота, труда, крови. Ну, вот, как бы, поэтому... Так, успех вин так да. и, так на самом деле Скажите, пожалуйста, что для вас означает эта победа в Кубку Украины? Сама эта виха, самый э, цей ступень. Ну, на самом деле, эта победа втройне приятна, потому что она была одержана у нас дома. Потому что дома всегда э, и приятно выступлять, выступать, и это очень большая ответственность, потому что зрители, друзья, у нас собрался практически полный зал, потом, и мы не делали большой рекламы, то есть пришли действительно люди, которые нас знают, которые нас любят и болеют за нас. И перед ними хотелось выступить как можно лучше. И у нас это получилось. И действительно, это в тройне приятная победа. И это наш первый кубок Украины команды, который мы выиграли. Но в этом году у вас было и инши, также не менее важные перемоги. Расскажите про них. В этом году мы выиграли чемпионат Украины. В общем, мы выиграли практически все турниры, в которых участвовали. И областные турниры мы все выиграли и Панкратион чемпионате области выиграли, и выиграли и чемпионат Украины, и Кубок Украины. И очень успешно выступили на чемпионате Европы, который проходил в Азербайджане в городе Баку. Николаевская команда в составе сборной Украины привезла три медали из четырех, то есть два серебра и бронза. Андрей Ковалев привез бронзу с чемпионата Европы. Максим Мазенко серебро и Андрей Мавродиев привез серебро и выполнил норматив мастера спорта международного класса. Вот как бы это очень большой успех, я считаю. Ребята еще, наверное, не осознали, что они сделали. Но это действительно первые э -э такие медали э такого достоинства. Хотя в прошлом году у нас была бронза на Чемпионате Европы в Киеве. Станислав Кутин завоевал ее. В этом году у нас уже три медали. И я надеюсь, что в следующем у нас будут уже золотые медали. Так, сподівання великі. Але які перешкоди ви зустрічаєте на шляху св свого виду спорту або можливо своїх занять, е якісь перепони або проблеми є у вас? Саме перше це травма. Ну, саме страшне, що может произойти, це травма, яка не дає займатися, ну, тренуватися. Далі, мені каже, момент. потому что очень много перспективных детей, очень много, очень много уже взрослых, и мы не можем позволить. Ну, все начинается с детей, надо возить их на соревнования. Если их не возить, не будет никакого результата, они не будут понимать, что они занимаются просто. Точно так же с нами уже спортсменами, которые более высокого уровня. Нам тоже надо ехать на любительские соревнования. У нас, например, этим занимается Олег. Олег собирает деньги, находит где-то я даже не знаю, я, честно, он общается с людьми и получается с миру по нитке, то чуть-чуть дал, то чуть-чуть дал. Вот это самое. Действительно, это большая проблема сейчас. Ну, естественно, не только у нас, вообще, наверное, и у нас в стране. И я думаю, что надо только усугубиться в следующем году. Это материальное тяжелое положение спортсменов, потому что нужно ездить, нужно готовиться и все равно двигаться вперед. И ребята говорят про детей, потому что они, помимо того, что они просто спортсмены, они еще тренера. У каждого из них группа есть, детей и команда своя. И, и их тоже нужно возить, и, то есть и себе время удивлять, находить деньги. И у нас есть люди, которые нам помогают, действительно помогают. И большое им спасибо. Это Дмитрий Владимирович Фалько, Анатолий Петрович Катрич, это Фабрика Здоровья. То есть это наши друзья, наши партнеры, которые нам оказывают посильную помощь. И действительно, частичка вот этих достижений благодаря им. Спасибо им большое. Я знаю, что не зважаючи на велику кількість проблем, про які ви нам розповіли, у вас великі планы на майбутнє и великі, сподіваюся, перспективы. У нас всегда большие планы, и что бы ни происходило, мы будем двигаться вперед. Эээ... Наш план ближайший – это шестой клубный чемпионат MMA Club Fighter 6, который соберет наши команды Потому что у нас все спортсмены, тренера, у каждого своя команда, и мы собираемся 2-3 раза в год на клубный чемпионат, мой клуб Клоппатер, сейчас будет уже шестой чемпионат, собираемся для того, чтобы оспорить первенство, померится чья команда силами. лучше да, угу. помериться силами. Турнир проводится только среди новичков и начинающих бойцов. Они все готовятся. Это у нас будет 27 декабря. Дуже После, скоро. Да, дуже скоро. Это будет в субботу. После этого турнира у нас будет э, проходить ежегодная церемония MMA Club Awards 2014, на которой будет э, выясняться, кто же лучший боец года в нашем клубе. Приятная номинация будет разыгрываться. Вот. И мы будем праздновать день рождения клуба. Так, не только день рождения. День рождения клуба, которому в этом году Офіційно виконується 4 роки, а не нам вже практично 5 років? Ну, майже кругла дата, практично. можна привітати. І перш ніж ми завершимо розмову, перш ніж я вас привітаю з усіма вашими перемогами, у мене ось таке, знаєте, як у мами, у мами хлопчика запитання: дуже багато у сучасних дорослих людей нарікань на молодь. Скажіть, як залучити молодь до спорту, до хорошої справи і навчити їх? Перемагать, або не губитися вид невдачи. А идти до перемог просто показать. просто показать, как это мы делаем. Они увидят, и они будут делать точно так же, я думаю. Они увидят, что им нравится это, они хотят этого и будут повторять. От ваші поради молодим хлопцям, які можливо в цей час сидять е, там перед телевізором і не знають чим займатися у свій, у свій вільний час або ввечері, або в, інший, в день? Ну, ребята, если ви хотите работать над собою, если ви хотите бути сильними, швидкими, активними і лучшими, приходите к нам. У нас хорошая команда, у нас хорошая семья, у нас хорошие тренера, которые вас научат не только драться, но и научат быть семьей спортивной. И вам у нас понравится, я надеюсь. І справжніми чоловіками мужчинами. так, це дуже важливо. Дякую вам за те, що ви вирішили провести ці ранкові хвилини саме в нашій студії. Дякую вам за позитив, за гарний настрой, за волю до перемоги. Бажаю вам усіляких успіхів відсвяткувати не тільки 5-й, а й 20-й день народження і нових хороших спортсменів, підростаючи покоління. Здоров'я вам, успіхів і наснаги.